Эта бабушка живет в Вали-Юрте по улице Гагиева. Она одинока и очень стара. Есть родственники, но нет детей. Есть женщина, которая якобы ухаживает за ней, забирая всю ее пенсию. Но, несмотря на это, не получает хотя бы минимального внимания. Дверь всегда сверху заперта. Бабушка кричит и зовет на помощь. Именно такую информацию и фотографии сбросили неизвестные в социальные сети. Новость мгновенно облетела весь интернет-ресурс. Люди негодуют, как такое вообще возможно, почему за бабушкой не ухаживают социальные работники и куда смотрит местная администрация. Мы выехали на место с уполномоченным по правам ребенка Заремой Чехкиевой. До нее также дошла информация, что с бабушкой бывает малолетний ребенок. Это полуразвалившееся жилье вряд ли можно назвать домом. Стекла снаружи все побиты. Окно, которое ведет из коридора в комнату, завешено старым одеялом. Значит, отсюда это все действительно. Весь холодный. В помещении от неприятного запаха находиться практически невозможно. Самой бабушки в доме не оказалось. Мы поинтересовались у соседей, правда ли то, что пишут о ней, и где теперь находится пожилая женщина. летом чуть-чуть зимой тенцис. Только едешь. Значит, что я хочу, паника, что қалсы бы я хочу лес. Цунши гэргэн би хочешь, может быть, бас ложда. А цара душ та камяла хочу лишь хос. Я дачу так лоху сыга дачига ахоя. Хай гэргэн что хамдыз что дяо. Ну дезн что сыга дез дац. Хажра хажти архарцу. Пока мы общались с соседями, подъехали представители социальной защиты, администрации Назрановского района и села. Последние, в свою очередь, заверили, что часто навещали бабушку и помогали по мере возможности все эти годы. И, мягко скажем, удивлены, почему только сейчас она вызвала у людей повышенный интерес. 10 лет мы все смотрели, ничего не знал. А теперь, как только чуть где-то что-то бросил, все сразу узнали. Вот как раз вот мы К разговору подключились остальные соседи, которые подтверждают, что за бабушкой действительно смотрели и они, и администрация. Просто характер у нее не из легких и помогать себе особо не дает. Ну а представители социальной службы говорят, что были здесь в 2014 году. Еще тогда родственница бабушки написала письменный отказ в ее обслуживании. Ей нужна была сиделка. У нас, к сожалению, в центре таких услуг нет. Во-первых, это законодательством, как говорится, не предусмотрено, потому что сиделка это должен быть специализированный с медицинским образованием, со своей лицензией человек. У нас такой службы нет в центре. А от надомного обслуживания социального они отказались. Письменный отказ есть у вас? У нас есть, вот я же говорю, служебная записка. Затем мы направляемся к Мадине Талдиевой, которая на сегодняшний день является опекуном бабули. У самой Мадины 5 детей и престарелая свекровь. Но оставить женщину одну в таком состоянии она не может. И это несмотря на то, что рядом живут близкие родственники бабушки, которые не принимают никакого участия в ее нелегкой судьбе. Нам удалось увидеть Зайдат Бацаеву, которая, надо сказать, находится в хорошем расположении духа. Но сама Мадина заверяет, что судьбой бабушки никто не интересуется. Кто интересуется? Вот соседи наши и все. Больше кто-нибудь приходил? Также нам удалось выяснить, что бабушка живет уже в чужом доме. Продала она его якобы много лет назад своим родственникам. Так кто, а главное зачем, закинул эти фотографии? У Мадины Талдиевой свой ответ на этот вопрос. Те, которые там были. Те, которые что? Там были 2-3 дня назад. Это из фонда было или как? Просто приезжие девушки в хиджабе. А почему вы им разрешили зайти? Я дома была, я не знаю. Так ее фотографировали 2-3 дня назад? Нет, это было уже 3-4 года назад фотки ее. Представители социального отдела заверяют, что готовы хоть сегодня предоставить работника, который будет помогать бабушке. На наш вопрос, где же они были эти годы, нам ответили так. Что мы можем для нее сделать? Вот она постельно больная. От нас, вот от наших услуг отказываются. Нам говорят, не надо сюда заходить, приходить, мы сами справляемся.
Вот и все. А так я знаю, что я участковым врачам звонила, я с ними разговаривала. Они говорят, все нормально, за ней уходит. Есть там медсестра хорошая очень, тоже сама даже приходит, за ней смотрит. Так что сказать, что я не знала, что с ней происходит, мы не можем сегодня. И с телефон ми, сотик угуш хану, цинква непосредственно лампочки, свет, газ кадуам, ищдуам, администрация злоттамудят. С телефон ми царкшини лурышк дайман внимание халами яхат. Тхош мугждо гоногосл администрация гав, алвашна осл лиламудят. Все же, несмотря на заверение представителя администрации и социальной службы о проявленном внимании к пожилым людям, мы вооружились списком одиноких стариков из той же администрации и выехали пообщаться с несколькими из них, узнать, какую реальную помощь им оказывают. В первом же доме мы столкнулись с родственницей одной бабушки, которая однозначно заверила, что социальные работники здесь не появлялись и, соответственно, ни разу не предложили свою помощь. Уход диyor, больнице югурю, юрим молар суцик, денег адахат шоудушон, уергюрта. А соцработник вообще бяхка хамбину? Сакка соцработник виноват, сасак виноват, сон. Соёж в вести, со укам я не работаю. Я домохозяйка. Ханз егу, сдавал же здесь мочу, возьму езди, она чек я кига из больницы. Ханз давай да что, не илалат. Ханз куда что хочешь. Один никого я не видела. А вот Фирдоуса Аздоева после смерти матери совсем осталась одна. Она поделилась с нами, что сама отказалась от их услуг. Приходить они приходили, но, выпив за компанию чашку чаю, удалялись по своим делам. Пока я на ногах. Пока социальные службы и затерявшиеся родственники перекладывают ответственность друг на друга, несчастные старики доживают свои дни в одиночестве, а ведь им необходимо всего лишь внимание. Этот вопрос уже стоит на жестком контроле у руководства региона. Ну а в случае с Заидат Бацаевой ее опекун, кстати, в очередной раз письменно отказалась от услуг социальных работников, а значит, всю ответственность за нее берет на себя. Светлана Томова, Майрбек Миржоев. Новости 24.